Он шел в наступление с топором и пилой в руках. Его ладони были покрыты кровавыми мозолями. Крымский татарин Узир Абдураманов. Герой Советского Союза, командир отделения саперов. В этом году отмечается 105 лет со дня его рождения. Он достойно, конечно же, служил в рядах Красной Армии и принимал участие в одной из самых кровопролитных битв в Сталинградской битве. В библиотеке имени Гаспринского в Симферополе ведется большая научная исследовательская работа. Информации о герое Великой Отечественной войны мало. В фонде библиотеки сохранилась художественная историческая литература. Также есть воспоминания о нем. Например, в этой книге пишут, что несколько раз Узир Абдураманов был ранен, но снова возвращался на фронт. Он родился в селе недалеко от Симферополя. В 17 лет окончил фабрично-заводское училище. Сначала работал кулинаром, затем заместителем председателя транспортно-гужевой артели в крымской столице. Великая Отечественная война застала его в рядах Красной армии. Воевал на Юго-Западном, Сталинградском, Донском, Центральном и Белорусском фронтах. Аудитория целевая, которая была выбрана для этого мероприятия, это ребята с транспортного колледжа, да? Дети, которые, в общем-то, связывают и свяжут свою жизнь с транспортом, с транспортными развязками. Один из них – Дамир Камалов, студент первого курса Симферопольского техникума железнодорожного транспорта и промышленности. Я не знал, что такие великие люди учились в нашем колледже, то, что благодаря ним у нас мирное небо над головой, что мы в мире все живем. Старшина Узир Абдураманов под сильным огнем противника строил мосты через Десну и Сош, своевременно обеспечивая успешную переправу. В его копилке наград – звезда Героя Советского Союза, орден Отечественной войны первой степени, орден Ленина и множество других. Для того, чтобы выполнить свою задачу, ему пришлось буквально сутки простоять в холодной ледяной воде. То есть не просто простоять, а еще выполнять необходимые операции. После войны он был демобилизован, и один из немногих получил разрешение вернуться на родину. Однако шансом герой не воспользовался, разделив судьбу своего народа. Сабина Дениева, Дмитрий Низовой, телеканал Милет.